Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman aksi brutal tank T-80 BVM-nya. Tank ini terekam menembaki sejumlah target yang menjadi posisi militer Ukraina. Rekamannya diunggah di Telegram Kementerian Pertahanan Rusia pada Rabu, 19 Juni 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan awak tank T-80 BVM dari kelompok pasukan Dnipro Rusia menghancurkan daerah benteng musuh di utara Rabotino. Masalah utama di wilayah adalah drone FPV musuh dalam jumlah besar, kata mekanik pengemudi tank T-80 BVM dengan Kalsing Rakon tentang situasi di medan perang. Namun berkat instalasi peperangan elektronik yang dipasang pada kendaraan kami, keterbatasan yang tidak menyenangkan ini dalam pertempuran dapat diatasi. Ada juga ladang ranjau yang sangat luas yang dibantu oleh drone untuk mengatasinya, jelas Rakon. Основные проблемы в нашем участке — это вражеские дроны в огромном количестве. Но благодаря нашим рэп-установкам, установленным непосредственно на таких, удается преодолеть эти неприятные. Также есть очень обширные поля, Serangan besar-besaran oleh Grad MLRS Rusia terhadap pasukan infanteri musuhnya di Kasovyar terabadikan dalam sebuah rekaman yang ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 20 Juni 2024. Memasuki tahun ketiga, invasi antara Rusia dan Ukraina masih terus berlanjut. Anggota militer Volodymyr Zelensky menderita kerugian yang sangat signifikan setiap harinya. Penghancuran jalur pasokan melemahkan moral dan efektivitas tempur pasukan Ukraina, sehingga semakin meningkatkan tekanan pada posisi pertahanan mereka. Dapat dilihat dalam rekaman, serangan militer Rusia secara brutal memporak-porandakan titik pertahanan Ukraina. Video ini viral dan menuai beragam respon dari warganet. Beginilah penampakan howitzer M777 155mm buatan Amerika yang hancur di medan pertempuran. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 20 Juni 2024. Babak lain telah ditambahkan ke dalam serangkaian kegagalan tentara Ukraina. Kendaraan militer Ukraina yang biasanya hancur diserang militer Rusia, kali ini howitzer M77 derek 155mm buatan Amerika hancur sendiri akibat larasnya patah saat ditembakkan. Prajurit Ukraina yang menaruh harapan besar pada senjata barat kali lagi menemukan diri mereka dalam situasi yang tidak menyenangkan, di mana alih-alih bantuan, mereka malah menerima peralatan bermasalah lainnya. Hasil ini menekankan bahwa bahkan teknologi paling modern pun tidak kebal terhadap kesalahan fatal, sehingga membuat tentara Ukraina berada dalam posisi yang lucu saat menghadapi lawan mereka. Video ini kemudian viral dan mendapatkan beragam reaksi dari warganet.
Nasib naas dialami oleh salah satu tentara Ukraina di medan pertempuran. Ia terbunuh oleh rekan seperjuangannya sendiri. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 20 Juni 2024. Peristiwa diawali pada tentara Ukraina yang memilih menyerah di hadapan militer Rusia. Ia yang terlihat berjalan letih langsung mengangkat tangannya dan memberi kode sebagai tanda menyerah kepada drone Rusia yang mengintainya. Namun, selang berapa lama drone FPV dari Ukraina datang menghantam tubuh tentara Ukraina tersebut. Akibatnya, seperti yang terlihat dalam rekaman, tentara Ukraina itu tumbang dan tewas mengenaskan. Satu lagi kendaraan militer angkatan bersenjata Ukraina yang hancur di medan pertempuran. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Kamis 20 Juni 2024. Kendaraan militer 488 Hercules kubu Ukraina dihantam habis-habisan oleh drone kamikaze BT-40 Rusia. Peristiwa penyerangan ini berlangsung pada malam hari. Seperti yang terlihat dalam rekaman, hasilnya serangan tepat mengenai sasaran dan menghancurkan semua yang ditargetkan. Video ini viral dan menuai beragam komentar dari warganet. С 8 по 14 июня в ответ на попытки киевского режима нанести ущерб объектам российской энергетики вооруженными силами Российской Федерации нанесено 19 групповых ударов высокоточным оружием воздушного и наземного базирования, а также ударными беспилотными летательными аппаратами, в ходе которых были поражены объекты энергетики, обеспечивающие работу предприятий военно-промышленного комплекса Украины. Кроме того, поражена инфраструктура военных аэродромов, хранилища крылатых ракет Storm Shadow и других авиационных средств поражения, склады боеприпасов и взрывчатых веществ, цеха производства ударных беспилотных летательных аппаратов, места подготовки к применению безэкипажных катеров, а также пункты временной дислокации формирований националистов и иностранных наемников. В течение недели подразделения группировки войск «Север» в ходе ведения боевых действий продолжали продвижение в глубину обороны противника. Нанесено поражение живой силе и техники 4 соединений Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты, а также 2 бригад теробороны и 2 бригад Нацгвардии Украины. Отражены 45 контратак штурмовых групп противника. Потери Вооруженных сил Украины за неделю на данном направлении составили до 1710 военнослужащих, 2 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 3 боевые машины реактивной системы залпового огня «Град», 16 орудий полевой артиллерии, 3 станции радиоэлектронной борьбы «Буковель-АД» и «Нота», а также 8 полевых складов боеприпасов. Активными действиями подразделений группировки войск «Запад» в течение недели заняты более выгодные рубежи и освобождены населенные пункты Артемовка Луганской Народной Республики и Тимковка Харьковской области. Нанесено поражение подразделениям 5 механизированных танковой, штурмовой и аэромобильной бригад Вооруженных сил Украины, соединения теробороны, а также 3 бригад Нацгвардии Украины. За неделю на данном направлении Вооруженные силы Украины потеряли до 3405 военнослужащих, 4 боевые бронированные машины, 32 автомобиля, 30 орудий полевой артиллерии, из них 7 гаубиц М777 производства США. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы и 4 полевых склада боеприпасов Вооруженных сил Украины. Подразделения южной группировки войск
в течение недели улучшили положение по переднему краю, а также нанесли поражение живой силе и технике 6 механизированных, аэромобильной, мотопехотной и 2 десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины, а также 2 соединений теробороны. На данном направлении за неделю противник потерял до 3785 военнослужащих, 11 боевых бронированных машин, 48 автомобилей, 39 орудий полевой артиллерии, из которых 14 западного производства. Также уничтожено 22 полевых склада боеприпасов. Подразделения группировки войск «Центр» улучшили тактическое положение и нанесли поражение формированием 4 пехотных, 4 механизированных, а также воздушно-десантных бригад Вооруженных сил Украины и соединения теробороны. Отражены 34 контратаки противника. За неделю на данном направлении потери противника составили до 2375 военнослужащих, 14 боевых бронированных машин, из них 4 боевые машины пехоты «Брэдли» производства США и 2 боевые машины пехоты «Мардер» производства ФРГ, 6 автомобилей, а также 52 орудия полевой артиллерии, в том числе 10 гаубиц М777 производства США. Подразделения группировки войск «Восток» продолжили продвижение в глубину обороны противника и освободили населенный пункт Старомайорское Донецкой Народной Республики. Нанесли поражение скоплением живой силы и техники мотопехотной, 2 механизированных бригад Вооруженных сил Украины, 3 бригад теробороны и соединения Нацгвардии Украины. На данном направлении противник за неделю потерял до 965 военнослужащих, 2 танка, 6 боевых бронированных машин, 29 автомобилей, 2 боевые машины реактивной системы залпового огня «Вампир» производства Чехии и 12 орудий полевой артиллерии. Кроме того, уничтожены 3 станции радиоэлектронной борьбы «Анклав» и «Нота». Подразделениями группировки войск «Днепр» нанесено поражение формированием 3 бригад Вооруженных сил Украины, бригады морской пехоты и соединения Нацгвардии Украины. Потери противника за неделю на данном направлении составили до 555 военнослужащих, 37 автомобилей, 26 орудий полевой артиллерии, из которых 7 иностранного производства. Средствами противовоздушной обороны сбит истребитель МиГ-29, а также 2 вертолета Ми-8 Воздушных сил Украины. Кроме того, в течение недели уничтожены 13 оперативно-тактических ракет «Атакамс» производства США, 3 ракеты зенитно-ракетного комплекса «Патриот» производства США, 2 противокорабельные ракеты «Нептун», 2 противорадиационные ракеты «Харм» производства США, 8 управляемых авиабомб «Хаммер» производства Франции и «Джейдам» производства США, 46 реактивных снарядов «Хаймарс», «Вампир», «Ураган» и «Альха», а также 465 беспилотных летательных аппаратов. На аэродромах базирования уничтожены самолеты Су-27 и Су-25 Воздушных сил Украины. В течение недели на линии боевого соприкосновения сдались в плен 46 украинских военнослужащих. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 613 самолетов, 276 вертолетов, 25 791 беспилотный летательный аппарат, 529 зенитных ракетных комплексов, 16 329 танков и других боевых бронированных машин, 1337 боевых машин реактивных систем залпового огня, 10 441 орудия полевой артиллерии и минометов, а также 22 542 единицы специальной военной автомобильной техники. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.